Друзья, всем привет! Хотелось бы поделиться с вами небольшим лайфхаком, а именно об вот такой вот штучке. Штучка довольно-таки интересная и полезная. Что это такое? Банально, это розжиг своими руками. То, что поможет вам развести костер крайне быстро и вообще не думать об этом и не париться. Вы просто накидываете дрова плотненько, берете вот эту штуку, мажете, поджигаете, костер готов. Буквально минута, да даже и меньше. Просто намазать и поджечь. 10 секунд. Фишка в чем? Внутри тертый на крупную терку хозяйственное мыло. Оно трется чуть больше середины, засыпается туда, и все остальное заливается бензином. После этого образуется однородная масса, похожая на крем. Вот, если я сейчас вот открою, я начну выдавливать, и полезет вот такая штука. Мажу раз, мажу два. В разные участки, где вам удобно. Мажу 3, 4. Да и уже намазал столько, что более чем достаточно. Вот. Закручиваю назад. И смотрите, как это все дело работает. Вот поджог. Вот поджог. Вот поджог. Все. Пользуйтесь. Очень удобная штука, особенно когда сырые дрова. Поэтому, ребят, спасибо. Все, всем пока. Удачки. Пользуйтесь лайфхаком.